Вот эта картинка из Pinterest не давала мне покоя. Мне хотелось что-то такого же. Мы заказали полки из дерева. Это белый дуб. На камине единственное, что не покрыто еще специальным лаком, очень тонким слоем, а вот полки уже покрыты. Хорошо, что у меня зять занимается именно деревом, поэтому он заказал, он же нашел хорошую породу. Это свежее, кстати, еще дерево. И мы уже сделали на месте что-то очень похожее. И единственное, у нас не получится полки внизу, как, допустим, на этой картинке, но, по-моему, вышло очень неплохо.